Театр у камина Анна Макагон уже многие годы прославляет российское театральное искусство за рубежом. Испания, Норвегия, Чехия, Венгрия, Швеция. В этот раз театр порадовал датского зрителя в Копенгагене. Главная миссия центра – это донесение информации о России современной, информации о том, как Россия сейчас живет, о культуре России, об истории России, о том, чем дышит современная Россия и как в ней живется людям. Информация эта предназначена для наших соотечественников, проживающих в Дании, и для датчан, которые здесь интересуются Россией. По приглашению руководителя Российского центра науки и искусства Сергея Моргунова театр у камина Анна Макагон привез спектакль «Ее королевское высочество» о жизни знаменитой звезды Одри Хепберн. Зритель увидел рассказ о жизни, о любви, славе, разочарованиях. Но главное в спектакле – это преданность искусству. В роли Одри Хепберн заслуженный деятель искусств России, заслуженная артистка России Анна Макагон, и великолепным ее партнером стал Илья Бричкин. Эта красивая пара вызвала высокий отзыв в прессе. Журналист и писатель из Копенгагена Нина Гейде писала: «Этот спектакль – несомненная удача театра у камина. После него остается радостное чувство гармонии и удовлетворения от того культурного и творческого уровня, который предлагают зрителям создатели спектакля». Актрису и героиню характеризуют женственность и утонченность. Зритель подчинен магии уникального перевоплощения в Одри Хепберн. Приятно отметить, что театр у камина умеет держать марку, не опускаясь до дешевых приемов. Ну а название театра у камина только подчеркивает ту уютную и домашнюю атмосферу с традиционными угощениями, приготовленными заботливыми руками актрисы Анны Макагон. Впереди у театра новые премьеры, красивые гастроли во многие страны мира.